Какой же график температуры у нас будет сейчас построен. В реальном времени 70 секунд будет длиться наш эксперимент. Температурные показатели, давайте посмотрим где. А вот этот, вот, вот это у нас температура. Она сейчас растет. Значит, а, я добавляю. Очень ну, очень плотно, а потому, видимо, потому что датчику еще холоднее. Да, давайте. Я, добав, я буду сейчас добавлять нитрат амония. Это столь, которая должна у нас вызвать эндотермическую реакцию. И если все мы правильно сделали с вами, то мы, может, даже получим минусовую температуру. Обратите внимание, все мы знаем, что температура должна понизиться, но как быстро она должна понизиться, мы можем узнать только в реальном времени, проведя такой эксперимент. Робот сейчас размешивает соль. И минимальная температура, которая у нас была достигнута, ну, меньше 6 градусов даже. Меньше 6 градусов. А вот таким вот образом проводятся эксперименты. Таким образом мы соединяем робототехнику с химией, с другими науками. Например, есть уроки, где роботы должны проезжать по траекториям геометрических фигур геометрические фигуры дети высчитывают ну, полностью все углы все длины рассчитывают на листике потом робот должен это повторить и здесь очень важно что когда ты строишь что-то физическое ты не можешь полагаться лишь на свои математические расчеты то есть теоретическая часть и практическая это различные ошибки, это различные факторы, связанные с тем, что это физическое тело, у него есть инерция, у него есть, он не может моментально разогнаться, моментально остановиться, и это все приходится учитывать. Это то, что делает э, академические знания ближе к реальности. Всем спасибо за внимание. Если po çfarë po bën ti po çfarë po bën ti po çfarë po bën ti po çfarë po bën ti